Просто очень охуенно все сделали, красиво. Я тем временем здесь, у меня, видите, 124 ампера. Молюсь богу сварки своему. ESAP West Coast Customs 1251, пацаны. Варили здесь молодому человеку проставочку вот такую под map сенсор. Смотрите как варил все, блядь, а? Ебаный в рот. Вот я нахуй не зря своему богу сварки молюсь нахуй каждую ночь, блядь, пацаны. Красота, блядь.